Сегодня же... Мы наносили, чтобы перешли на сторону Гальмана. Просто судов и будем... Значит, вяческая надо закрыть суд, и вы не можете рассматривать никакие дела в суде. Понимаете, вы безмозглые, ничего не, не можете делать. делать. Я хочу сейчас а сейчас суд, чтобы никто... Мы спланируем сегодня не выпустят. Сто одесситы сегодня все соберутся на собрание вечером, пойдут в тюрьму. Мы предупреждаем. Он народный депутат. Я ответственно заявляю сегодня. Отлицайтесь. Который вчера собралось около 10 тысяч, что мы все сегодня пойдем под СИЗО. И вот тогда будет плохо. Я сейчас обращаюсь ко всем, кто смотрит. Пожалуйста, не нагнетайте обстановку. Выпустите народного депутата. Если вы этого сегодня не сделаете до вечера, вперед на себя.

вы сейчас, вы же Вы же не знаете, что судья говорит. Извините, Марков не очень на меня обижает. Что А я уже приселил. Кержим. Да не

Еще раз говорю, вы плохо слышите? Звоните Кичмаренко, пускай идет и объясняет народу, почему он перевел дело в Крым. в Крым

где и где ваше и эту контору. А тоже а, а Почему? Потому что я здесь с вами. Ну, ну а позвоните, вам телефон. дать телефон. уже на Еще раз говорю, где ваше руководство? Позвоните, вам дать телефон или вас волочную улицу? улицу? Не не, а не а попробуйте.

если, все герои мы молчать не будем на этот беспредел. Если суд сейчас не примет решение, то мы вечером собираемся на наше народное собрание. И тогда мы будем все вместе решать. Потому что в этом государстве законно не Есть беспредел. Вы еще не, понимаете что, вы а вы еще не понимаете, что народ расширен? Вы, тоже вы можете сделать. Потому, что, думаете, что только с погодой все могут сделать? Мы тоже можем сделать.

Посмотрим. Ты понял? Домой нас сука, жди вечером. Едем сейчас с машинами, автомашками. Подожди, блядь. Да, тихо, тихо, Еще полгода сюда

нет, Нет продажи! Было Ухвалу! Бегом ухвалу, выдали. Бегом, ухвалу бы мое! Он по Они месяцев эти ухвалы дают. Они сука через бы минут мне ее дадут. 20 минут, нема ухвалы, блядь, будем говорить а по-другому. 20 минут на ухвалу. 20 минут на ухвалу. 20 минут на ухвалу. С нами тут по-другому вообще разговаривают. Сейчас, сейчас. Вы хотите, чтобы с ним Пусть слушает. 20 минут на ухвалу. Не снимай Андрей.